4 человека погибли в результате крушения вертолета военно-морских сил, ВМС, США в районе острова Кауаи, на Гавайях. Об этом пишет The New York Post. Воздушное судно разбилось возле гавайского военно-морского объекта на южной оконечности острова утром 22 февраля. Вертолет Sikorsky S-61N был арендован у компании Crowman Corporation, его использовали в рамках учебной операции. Что-то заставило этот вертолет набрать скорость и упасть. Его качнуло вправо, а затем он накренился носом вниз и стал падать на большой скорости. Это произошло буквально за секунду, рассказал свидетель произошедшего Крис Тернер.